помните, недавно говорил, что шутка про, если у вас на дороге положили свежий асфальт, то скоро будут прокладывать трубы, она актуальна, в принципе, для любой страны. Вот полмесяца назад положили свежий асфальт, видите, вот это черненькое справа, да? На днях с утра приехали, начали прокладывать трубу, положили вон трубу от того дома, где сейчас рабочие выходят из ворот, до ливневки, которая у нас тут внизу проходит. Вот, говорили, что кабель какой-то прокладывают. Теперь снова кладут асфальт свежий. Причем сначала по-быстрому там закатали, а сейчас вот серьезно поиграли вон огромную фигню для раскладки. Вот сейчас вот рассыпают асфальт вручную, потом будут еще целый день катком катать. И так, собственно, каждый раз. Ну, я думаю, что это не последняя прокладка трубы в этом году или кабеля под этим пятачком. Еще не раз ее переложат асфальт заново. Но прикольно выглядит, конечно, да. Конечно, есть некоторый плюс, то, что без заплаток получается. То есть, когда что-то там положили, они по-быстрому, да, залатали, чтобы машины могли ездить. Потом серьезно так всю дорогу полностью перекладывают в этом месте, от и до. Фреза, сейчас они будут срезать нафиг то место, где с того места, где клали трубу, да, и дальше, и будут полностью закатывать этот кусок дороги.